Я звоню телефон. Каждый выбирает для себя женщину, религию, дорогу, дьяволу служить или пророку. Каждый выбирает для себя. для дуэли, меч для битвы. Каждый выбирает по себе. их трагической гибели. В своих дневниках они оба описывали свою любовь друг к другу. Любовь Николая II и Александры Федоровны оказалась сильнее смерти и, и времени. В 1884 году 12-летнюю Алекс привезли в Россию. Ее сестра Элла выходила замуж за великого князя Сергея Александровича. Там она и встретила 16-летнего Николая, наследника русского престола. Будучи в гостях у своей сестры Эллы в Петербурге, Алекс приглашалась на светские вечера. Высший свет был к ней не очень добрый. Не обаятельно, холодно. Ведь я тебя очень сдержим. Но принцу было неважно. Николай влюбился в Алекс с первого взгляда. Александра Федоровна появилась вновь при русском дворе только через пять лет. После этой встречи состоялся разговор Николая с его отцом. Отец, я хочу тебе признаться. Я на Алексе. Я люблю ее давно, с тех пор, когда впервые видел в Петербурге. Сначала я не верил в свои чувства мечта может сбыться. Молю тебя, о Господь, благослови наш союз. Ты еще очень молод. У тебе еще есть время. И кроме того, запомни следующее. Да, отец. Ты наследник российского престола. Ты обручен с Россией. А жену мы еще успеем тебе найти. Отец, я не держу на тебя зла. Все в воле Божьей. Приблизительно в это же время на другом конце света происходил подобный разговор между королевой Викторией и принцессой Алисой. Дитя мое, я хочу с тобой поговорить. О чем, бабушка? О твоих чувствах к русскому царевичу Николаю. Действительно ли ты любишь его? Готова ли ты быть ему опорой и пройти через смену веры? Да. Ведь русские цари берут в жены лишь православное вероисповедание. Да, бабушка, я готова на все жертвы и лишения ради своей любви к Николаю. Мне все ясно. Иди, внучка, я распоряжусь, чтобы концы узнали о намерениях русского двора по отношению к тебе. Благодарю, государы! О Господи, Ты всемогущ, Дай моей внучке терпение и сил Пройти сквозь все испытания, Не покинь ее в трудную минуту, Вразуми ее, ведь она выбрала слишком тяжелый путь к своему счастью. 1894 года Николай отправился в Кобу на свадьбу брата Алексерни. И вскоре газеты сообщили о помолвке цесаревича и принцессы Алис. 14 ноября 1894 года – день долгожданной свадьбы! Я благодарен я, я благодарен судьбе. Что жизнь свою посвящаю тебе. С тобою я понял, кто я такой. Все мои страхи ушли на покой. Ты какой-то другой, ни на кого не похож. Я говорю с тобой, а у меня мурашки по коже. Давай начнем, мечтая, наш путь. Пусть наш день будет долгим и наполненным смехом. в этой стране, в этом мире. Прошу тебя, будь со мной, владей моей страной, владей моей душой. Когда эта жизнь закончится, мы встретимся вновь в другом мире. Ведь ты моя любовь, а Господь будет рядом. Александра родила Николаю четырех дочерей. других счастливыми, покажите свое любящее сердце и, прежде всего, научитесь любить Бога всеми силами своей души. Хорошо, матушка! И вот, наконец, рождение долгожданного цесаревича. родился сын. Спасибо, любимая. Но радость во дворце закончилась быстро. Вскоре обнаружили, что ребенок унаследовал неизлечимую болезнь, гемофилию. Прости, что не смогла. Твоей вины, то воля Господа такая, мы это вынести не должны. Шло время. Болезнь Алексея держалась в государственном секрете. Мама, мне опять плохо. Потерпи, дорогой. Доктор скоро Доктора были. Это и стало причиной появления в царском дворце никому неизвестного старца Григория Распутина. Приветствую вас, царица Мадуш! Я помогу вам! порой прибегает к магической силе. Делайте что угодно, лишь бы был здоров. В 1914 году грянула война. Пусть эта книга священная, спутница вам неизменная, будет всегда и везде. Пусть это спасение вам подает утешение, куда и куда. Батюшка, прошу принять эту икону, которая будет оберегать вас на протяжении всего пути. Дорогой мой отец, пусть наши улыбки на этом согревают вас здоровье. руки. Отец, я вышла для тебя этот фото. Пусть он будет оберегом Спасибо вам, мои родные. Во время войны нет. Они... Во время войны царица и дочери посвятили себя делам милосердия. Во время войны они стали еще и сестрами милосердия часто работая в качестве помощников хирурга. Солдаты не знали, кто эти смиренные сестры, перевязывающие гнойные и смертельные раны. Единственным общением между царем и царицей были письма. В тот период их было написано около 600 штук. Ужасное одиночество после твоего отъезда. С тобою уходит часть моей жизни. Твоё солнышко, душка, Страшно тебе не хватает. Я вижу перед собой твои грустные глаза, полные ласт. Мое горячее спасибо за твою любовь. Если ты только знала, как это поддерживает меня. Эти строки были написаны людьми, прожившими 21 год в браке. И не будь они царственной читой, они все равно были бы богатейшими людьми на свете. Ведь любовь – высшая богатство. Наступил трагический 1917 год. Пророчества Григория Распутина начинают сбываться. Чувствую, что в моей смерти будет виноват один из романов. Запомни, Николай, если это случится, то никто из твоей семьи, никто из твоих детей, никто из твоих родственников не выживет. Так и случилось. Он умер от руки Юсупова. А царскую семью взяли под стражу большевики. Сперва в царском дворце. Затем в доме губернатора в Тобольске. И, наконец, в Епатиевском доме. В доме особого назначения в Екатеринбурге. Царская семья все перетерпела со стойкостью. Христианским смирением. И полным принятием воли Божьей. Ночью узников разбудили. И приказали спуститься в полуподвальный этаж дома. По свидетельствам палачей, царица и дочери успели перед смертью перекреститься первыми были убиты государы и государы они не увидели казни своих детей. за муки и предательство страны, за то, что лицезрел мучения любимой восхитительной жены. Прости за смерть наследников невинных, за зверство, причиненное семье, за унижение, за ворох слов обидных, за гибель друга, верного тебе! Любовь – величайшая сила на земле. Это страсть не признающих, ни разности национальности, ни возраста, ни статуса, ни прошлого, ни будущего.